они закрылись. Вы такие забавные. Удачи, я пошла по тропе. День. Из-за этого человека вышла замуж. Надеюсь, он выживет. Очень много воздуха, и сложно не в подъеме, а сложно от того, что нос не привык стольким воздухом дышать. Но зато капец. Ноги уже мокрые. Грибы! Ого! Ого!
туда же. Ароматы молока и сметаны. Ой, видимо, не договорился. Пошел домой. Смотри, вот там и стоит. Ревели наши голоса. Ревели горы, мама. Там ревели горы, мама. Там ревели горы, мама. Там ревели горы, мама. Покатилось он яблоко. Это было мимо. Он под нами. По-моему, он быкует на нас. Сейчас, стой, интересно, сейчас хавает? Да, Лень, кушай. Скучал, молодец. А он прохавал, бедный, еще и обидел, ничего не дали. Ты видел. А, походу пора уезжать. Походу он к машине пошел. Бычок здесь.